Здравствуйте! Сегодня 1 августа 2017 года. Центральный пляж. Времени сейчас 7:30 утра. Температура воздуха 23 градуса, а температура воды 25. Вода теплее, чем воздух с утра. Днем, конечно, будет жарко. На небе нет ни облачка. Тихо. Плещется волна. Более спокойное. Вот интересно. Ни ветерка, тихо, а волны плещутся. Небо с утра совершенно чистое. Нигде не вижу ни единого облачка. Народ на пляже есть. Не так много, как днем бывает, но уже люди есть на пляже. Комки нет. Водичка прозрачная, чистенькая. Горы песка. Думала, это комку собрали. Нет, это дети лепили какие-то свои башни песочные. Где-то несколько дней назад утром была такая духота. Уже утром было 27-28 градусов. Сегодня утром 22 градуса. Свежо. Такая водичка чистая.